Ну, ну нет у Минобороны никаких стетей, нет у них вигоров, нет РЭБа нормального. Что вот сколько уже времени прошло, больше месяца фронт стоит, образовался новый фронт. Рассказала им, что творится вообще на Курском направлении, что местные власти просто всех бросили подчистую, люди выгребают как. Их больше всего шокировало, что людям, которые вот с риском для жизни вывозят мирных, эвакуируют сами своими силами, уворачиваясь при этом на своих машинах от ФБР дронов, им еще и письма счастья приходят. То есть да и никак не может отключить камеры, никак не может определить районы, где не штрафовать людей, которые по объективным причинам, чтобы спасти свои жизни и жизни эвакуированным. Просто, конечно, нарушают скоростной режим, жить-то хочется. И вот сколько об этом писали, и как бы его сыны не там. Ну, и, конечно, они смотрят видео, что люди говорят в Курской области, как к ним относятся, что им как собакам кинули 10 тысяч там, через госуслуги и больше ничего. А тем, кто потерял все, там вот я смотрела, 150 тысяч собираются платить. Просто они смотрят на это в изумлении. А вот как они оценивают, кто в этом всем виноват? Ну, они... То есть просто... у них есть ассоциации, что это вот, например, Путин или там я Единая даже Россия... Я не спрашиваю, потому что это бессмысленно. Я просто вижу их широко раскрытые глаза в ответ на вот эти рассказы. А опровергнуть то как бы нечем, потому что это же не я говорю, это я передаю то, что говорят люди. Люди из Курской области, люди, которые там вот убиваются, чтобы не допустить дальнейшего прорыва. Что вот сколько уже времени прошло, больше месяца фронт стоит, образовался новый фронт. Наши ребята из Донецка, ну, процентов 70, две трети наших людей переехали в Курск и организовали уже полноценный курский хаб для выдачи вот всего-всего-всего тем войскам, которых надергали, кусками из разных направлений, без какого-либо согласования, и они там пытаются хоть что-то сделать. Поэтому и вот то, что, там, по идее, должно Минобороны обеспечивать. Ну, ну, нет у Минобороны никаких сетей, нет у них вигоров выносных, которые делают грубник в своей мастерской, нет рэба нормального, вот, нет рера Ну откуда, чем будут обеспечивать? Вон Родригес имеет огромный долг за пулеметные короба, за станины для пулеметов, утес там и еще там один, потому что ну нечем воевать. Я тут скупаю тапики десятками. Белорусы прониклись, помогают, понимают, что это нужнее сейчас. Потому что, ну, кроме тапиков, связи нет, потому что, ну, ну нет связи. Вот мани мы моей собирали на днях на э, шифровку для моторол. Это спецподразделение «Вихрь», это не то, что там э, какие-то обычные вояки. То есть, ну, ну, такая ситуация, что поделаешь. Зараз покажу вам такую интересную иллюстрацию до того, как там народ российский что-то не понимает, не знает, или там что-то не усвідомлює. Вот есть такие, знаете, строковики, которых, как як баранів, захопили в Курской области во время наступа украинских войска, которые себе в полоні так Ситно і гарно пересиділи останні там пару місяців ну, з місяць. Е, зараз їх повернули частину з них, невелику частину, тому що е, ну, за різними там даними, ніби їх там взагалі в тому полоні е, штук 800, е, повернули, ну, ну, там більше сотні, чи щось таке. І от е, ці люди, які там десь там сиділи, от ніби молоді і все. І от ви зараз побачите, як вони. от, Зразу буквально ну, включилися в російську пропаганду і просто сходу почали брехати. Причому, е, знаєте, брехня настільки якась е, надолуга, е, тому що ну, вони розповідають про якісь там війська НАТО. А при цьому ж, ну, ми ж знаємо, що ж е російська вся пропаганда розповідає одночасно, е що якщо там дальнобійними ракетами почнуть бити по території Росії, то це буде війна з НАТО. Ну так, Якщо ж були там уже війська НАТО, е то значить вже все сталося ж так виходить. А от ну, Не конектиться нічого. Ну і сама от сама ця атмосфера і сама ця розмова, вона ну, вже е по собі, е сама по собі. Дуже знает про Давайте оглянем. 103 человека. Их взяли в плен в Курской области. Смешанное ощущение, непонятно вообще, как будто сон какой-то. Неожиданно очень. То, что нас обменяли, мы попали на родину. Очень странно. Но мне нравится. То, что продвижение боевиков было полностью остановлено, в том числе их заслуга. При этом наши ребята уверяют, что главные ударные силы были вовсе не украинские военнослужащие. Первыми заходили натовцы. Вы их видели? Конкретно мы, да. Кого? Американцы, поляки. Участвовали бы здесь. Первые заходили натовцы, после зачистки заходили уже сами украинцы. Натовцы не берут в плен. В плену они пробыли чуть больше месяца. Ну, тобто натівці в полон не беруть, але ці якось опинилися в полоні. Хто їх взяв в полон? Загадка. Якщо натівці всіх вже вбили. Оце, знаєте, як в відомому анекдоті, що заходили е, німці, синку, і одних вбили, і інших зґвалтували, а тебе ж, е, як діду, там мене вбили. Отак і цей і буде колись розказувати. Там мене натівці вбили. Оце десь от про це. Тобто, бачите, ще не встиг злізти з автобуса, а вже бреше. Починає розказувати якісь легенди. Е, але, от, е, що цікаво, з всіми розповідями про війська НАТО, що, я вже кажу, що воно е, дуже сильно якось розбігається з тим, що головна насправді лякалка, яку намагається от зараз світу там, розказати Путін, і він в принципі, з цим виступив розказував, що якщо там будуть бити вглиб Росії ракетами, то це буде війна з НАТО. Ну, так якщо натівці вже зайшли, то це вже війна з НАТО виходить. Так, да? А от, виявляється, ні. Ну і більш того, все почалося поновіть, е, Витягнули знов всі відомі нам вже давно ядерні погрози. Ну і, звичайно, як тут обійтися без кисельова і його реактивного пікла ніяк не обійтися. Він знов щось таке з глибокомисленим, таким, знаєте, е, виглядом, розказує, як це було ще до. до... ну, от, якщо нога натівського солдата стане на территорию России, от виявляється, нога стала, бачите, а війни з НАТО досі нема. От тепер нові якісь розповіді. Путин совершенно определенно говорит, что нанесение ракетных ударов с Украины по территории в глубине России будет означать прямое военное столкновение с Америкой и НАТО, а это, как говорится, уже другая песня. России без вариантов придется отвечать. Вопрос как? Ответ, в принципе, должен быть уже готов. Понятно, что ракетный ответ. Какой же еще? Понятно, что ракеты уже на Чеку и даже нацелены. Вопрос куда? Узнаем скоро, если к нам все же прилетит. И все знакомые лично с Путиным знают, что рука у него не дрогнет. Но мир сейчас на очень опасной грани. Будь может, это и есть самый опасный момент за очень долгое время. Ну, та що, ми ж знаємо, куди розповідали Семенян, що треба підірвати над Сибіром атомну бомбу? От зараз в розвиток цієї ж теми вони пропонують в іншому місці, але на території Росії знов підірвати ядерну бомбу. Оце і все власне от чим можуть вони пригрозити, як з'ясувалось.